Искал медь, а нашел золото. Рассмотрим замечательную механическую клавиатуру AK5075S и внутренний мир аналогичных девайсов. Выполним модернизацию клавиатуры, смажем переключателя, поставим керамические колпачки и разберемся, почему некоторые клавиатуры такают. В конце обзора добавил саундтест. Подробности подкатом. Предыстория. Так сложилось, что я провожу за своим домашним компьютером по 12 часов в день. Работаю, просматриваю технический и развлекательный контент, играю в парочку онлайн-игр. Поэтому собираю себе комфортное рабочее место. Осталось обновить клавиатуру. И вот здесь начались сложности. У меня не было в пользовании большого количества клавиатур. Даже более того, чаще обновлял системник полностью, чем заменял клаву. Вначале была ноунейм китайская клавиатура. Затем выиграл в конкурсе мембранную мультимедиа клавиатура Oclix 780-50. Шок-контент. Она работала у меня около 14 лет и даже спустя это время полностью работоспособна. Пару лет назад захотел попробовать новый для себя тип клавиатур механику. Решил сэкономить и купил на Alizero 1008 на синих переключателях. Поначалу был вау-эффект от щелчков как на печатной машинке. Но со временем накапливалось недовольство данной китайской клавиатурой, клики очень громкие, звонкий гул пластика во время печати, слабо настраиваемая подсветка клавиш, отсутствие софта, общая расхлябанность. Еще удалось погонять клавиатуру Z Gaming Blade на линейных переключателях, но тоже не понравилось. Возвращаюсь к своему рабочему месту. Работать дома за компьютером мне приходится много. Последним девайсом, который меня не устраивал, была клавиатура. Перед Новым годом решил сделать себе подарок. Поэтому к выбору новой клавиатуры я подошел весьма серьезно. Вначале хотел выбрать что-то из распиаренных марок. Razer Huntsman 5.2, Razer Black Widow 5.3, Logitech G513, HyperX Alloy Elite 2 и другие. Однако, то и дело натыкался на негативные отзывы. Пришел к выводу, что по большей части это оверпрайс с посредственным качеством. Изучив множество статей, пришел к выводу, что это будет все-таки механическая клавиатура, с тактильными переключателями, наличие Hot Swap без цифрового блока, с подсветкой клавиш и с приятным кликом. И только спустя огромное количество времени натолкнулся на китайские клавиатуры АК, герой обзора, AK5075S. Характеристики. Размер 335 на 146 х 42 мм, проводная USB Type 100, цвет корпуса и клавиш, черный, форм-фактор 75%, Hot Swap переключателя 5 пин, переключатели AKCS Wine, смазанные в стоке, QCOP двойного литья, буквы, латиница, RGB подсветка символов, можно настроить для каждой клавиши отдельно, и корпуса сбоку, северное расположение светодиодов-стабилизатора Double Shot, звукоизоляция платы и корпуса, Gasket Mount, роллер, регулятор звука, подсветки, 2 штуки, черный и золотой, профиль клавиш ASHA. Термины. Switch, переключатель. QCOP, колпачок клавиши, как правило с буквой, цифрой, символом. Hot Swap, возможность заменить свитчи без пайки и отключения питания. Моддинг, изменения, улучшение клавиатуры. ТК, Keyless, клавиатура без цифрового блока, 75% keyboard, более компактный вариант клавиатуры ТК, включает блоков клавиш. Стабилизатор, поддерживающие, стабилизирующие, длинные клавиши механизм. Думаю, объяснять принцип работы излишне. Они различаются по типу крепежа, маунта, дополнительная информация о клавиатурах. Виды клавиатур. На данный момент существует два самых популярных типа клавиатур, мембранные и механические. Мембранная клавиатура представляет собой трехслойную резиновую или силиконовую прокладку, уложенную поверх электронных контактов. По всей поверхности прокладка усеяна выступающими колпачками, на которые крепятся кнопки с пластиковым стержнем. Срабатывание клавиши происходит, когда стержень продавливает мембрану до контактов, то есть, необходимо полное нажатие. В механической клавиатуре каждая клавиша оснащена индивидуальным механизмом переключения, который срабатывает примерно на середине хода кнопки. Как правило, у механических клавиатур выделяют следующие преимущества. Долговечность.
Срок службы клавиатуры измеряется не в годах, а в количестве нажатий. Для мембранной клавиатуры это 5-10 миллионов нажатий, а для механической 50 миллионов. Возможность подобрать девайс под свой стиль печати. Кому-то нравится с силой прожимать клавиши, кому-то легонько порхать пальцами над клавиатурой. Для любого пользователя найдется свой тип переключателей. Гарантированное срабатывание клавиш. Необходимость до конца прожимать кнопки при работе на мембранной клавиатуре приводит к тому, что при быстрой печати часть нажатий не срабатывает. Результат – отчепятки, которые можно и не заметить. Переключатели. Наибольшую распространенность в механических клавиатурах имеют переключатели Cherry 1010, Kailh и аналогичная. Все свитчи имеют две основные характеристики – тип хода и силу нажатия. Визуально свитчи с разными характеристиками различаются по цветам, большинство производителей придерживаются единой системы. Например, черный, красный, белый, серебристый, линейные переключатели нажимаются быстро и плавно, с равномерным сопротивлением по всей длине хода. Звук при нажатии зависит в основном от корпуса, потому что сама кнопка не издает щелчков и не дает тактильного отклика. Универсальный вариант для игр и набора текста. При легком ходе пальцы почти не устают. Коричневый, оранжевый тактильные переключатели. Примерно на середине хода есть ощутимый бугорок, на котором нажимать становится немного сложнее. После этой точки клавиша срабатывает и ее можно отпустить, не прожимая до конца. Считается, что это хороший вариант для быстрого набора текста и офисной работы. Но лично мне такие переключатели кажутся неприятными из-за неровного хода. Синий, зеленый кликающие переключатели, имитирующие печатную машинку. В точке срабатывания расположен металлический язычок, который создает тактильный и звуковой отклик. Кнопки нажимаются усилием, во время печати клавиатура громко стрекочет. Из-за шума синие свитчи противопоказаны для офисов и маленьких квартир, так как коллеги и близкие очень скоро начнут жаловаться. Silent, внутри переключателей с таким названием есть дополнительная шумоизоляция, чтобы кнопки меньше дребезжали, щелкали и клацали. Но иногда такие свитчи теряют в четкости нажатия и ощущаются более вязкими, чем стандартные. Speed имеют укороченный ход, поэтому нажимаются примерно на четверть быстрее. Реальная польза от этого сомнительна, но при переходе с обычной механики разница будет заметной, к короткому ходу надо привыкать. Также свитчи различаются по силе нажатия, необходимое усилие измеряется в граммах. У разных производителей граммовки свитчей даже одного цвета могут различаться, поэтому всегда стоит проверять характеристики. Пример: белые и черные переключатели фирмы Gateron имеют линейный ход. Но первый рассчитан на 35-й год и нажимается от малейшего касания, а второй, с сопротивлением 60-го года, придется вдавливать с небольшим усилием. В то же время белые и черные свитчи у Cherry 1010 почти одинаковые, 55 и 60-го года соответственно. Граммовки свитчей условно можно разделить на три типа: 30-45 года, легкое срабатывание, для нажатия почти не нужно прилагать усилий. 50-60 года, средний ход с небольшим усилием, меньше риск случайного нажатия. 65-100 года, тяжелый ход. Каждое нажатие требует усилия. С непривычки пальцы устают довольно быстро, а после ноутбука такая клавиатура покажется ужасно неудобной. Большинство переключателей состоит из housing bottom. Это нижняя часть свитча, на которой расположены пины, а внутри находится сам контакт, который при замыкании проводит сигнал. Пины — это любые части свитча, проходящие через плату. Существует два разновидности пинов. Пластиковые, служащие как дополнительное крепление свитча и ножки, которые припаиваются к плате и проводят сигнал. Плюс и соответственно, хаусинги бывают 2 на 3 10 и 5 пиновые. Все пины, кроме 2-10 проводящих соответственно, служат креплениями. Пружина, она выступает в роли обратного механизма, заставляет стем возвращаться в исходную позицию. Стем — это основная подвижная часть свитча, при нажатии она замыкает контакт в хаусинге, а также в случае с кликающими тактильными на нем имеются специальные ножки, которые соответственно создают тактильность, клик. Топ — это верхняя крышка свитча, соединяющая все воедино. Колпачки.
Колпачки влияют не только на внешний вид клавиатуры, но и на ее удобство, звук и тактильные ощущения. Кюйкопы бывают разных форм и из разных материалов. Пластик ABS. Большинство клавиш делают из недорогого пластика. Он издает звонкий стук при нажатии, а его поверхность чаще всего быстро засаливается от пальцев. Пластик ПТ. Более дорогие кюйкопы делают из зернистого, тяжелого пластика с матовой поверхностью. Такие клавиши обычно издают более низкий стук при нажатии и меньше пачкаются. Двойное литье, или double shot, клавиши с нестираемыми буквами, символы на которых не напечатаны, а как бы вплавлены в поверхность при соединении двух слоев пластика. Бывают ABS, или комбинированными и могут пропускать свет. Нестандартные материалы. На зарубежных сайтах можно найти клавиши из металла, керамики, дерева, силикона и других нетипичных материалов. Чаще всего они не очень практичные и рассчитаны на коллекционеров. Шумоизоляция. Если заполнить корпус мягким материалом и избавиться от вибрации, клавиатура будет звучать намного приятнее. Большинство из этих техник практически бесплатные. Поролон. Клавиатуру нужно разобрать и заполнить все полости поролоном, пенополипропиленом или другим пористым упаковочным материалом. Главное, чтобы он не проводил электричество, чтобы внутри ничего не замкнуло и не загорелось. Звук сразу же станет более глубоким и насыщенным. Лейкопластырь. От обычного медицинского пластыря отрезают маленькие квадратики и подкладывают под стабилизаторы длинных клавиш вроде пробела и Shift. Эти детали обычно закреплены недостаточно прочно и дребезжат, но это легко исправить. Малярная лента наносится в 2-3 слоя с обратной стороны платы, на которую установлены свитчи. Звучит антинаучно, но это помогает приглушить стук переключателей, когда клавиши доходят до нижней точки при нажатии. Хорошо дополняет поролон. Резиновые колечки продаются на маркетплейсах и в магазинах игровой периферии. Надеваются под кюйкоп и гасят стук при печати, но ощущения от нажатия меняются, такая резиновость нравится не всем. Также колечки иногда подкладывают в места крепления платы внутри клавиатуры для амортизации. Что такое звук ток? Можно сказать, что большинство клавиатур издают звуки вроде тук-тук, клац-клац или цок-цок, а правильная механика для энтузиастов издает более глубокий и мягкий звук ток-ток. Видео ниже поможет лучше понять, о чем я говорю. Смазка. Трудоемкое и дорогое занятие, но эффект от нанесения смазки огромный, ход клавиш становится намного плавнее и тише, исчезает трение и царапающие звуки внутри свитчей и стабилизаторов. Чтобы хорошо смазать клавиатуру, нужно отсоединить все свитчи, разобрать их с помощью специальной открывашки и нанести кисточкой особый минеральный состав, который не загустеет и не испортит клавишу. Такую операцию реалистично провести только на клавиатуре с Hot Swap, из которой можно просто вынуть свитчи. Выпаивать несколько десятков клавиш из обычной клавиатуры, чтобы потом возвращать их на место очень долго, сложно и сопряжено с риском что-нибудь сломать. Прочее. Технология Hot Swap. Если вдруг вам надоест звук и ощущения от установленных линейных свитчей, всегда можно заказать любые другие и просто установить новый механизм, не разбирая всю клавиатуру. У большинства серийных моделей клавиши распаяны на плату и для замены придется потрудиться. Источники. 1, 2, 3. Доставка и упаковка. Заказ был оформлен 19 октября, получен 7 ноября в Брянске. Приобретал за 6600 рублей, доставка включена в стоимость. Клавиатура АК-5075С на данный момент отсутствует на странице товара по ссылке, но есть аналогичная модель с полупрозрачными колпачками. Подробнее о клавиатуре АК-5075С, фото героя обзора. Можно регулировать угол наклона клавиатуры ножками, 3 положения. Уровень яркости изменяется колесиком справа вверху, а также софтом, рассмотрим ниже. Нажатие на колесо меняет режимы управления, подсветка, громкость. Блок-стрелок смещен немного влево для компактности. Между основным блоком букв и символов находятся 3 светодиода, Caps Lock, режим работы, Lock Win. Снизу находится переключатель режима работы, Windows по умолчанию Mac. Набор получился довольно мощный. Часть шумоизоляции лежала отдельно, для самостоятельной доработки по желанию.
Кроме самой клавиатуры в коробке обнаружилось дополнительные клавиши, запасной роллер, кабель USB Type-100, инструкция, сменный плейт из поликарбоната, силиконовые гаскеты, проставки для плейта, пластиковый кофр, щипцы для извлечения кёйкопов и свечей. Доп. Комплект. А вот из чего суммарно состоит данная клавиатура. Изображение с сайта производителя, почему-то не нарисовали свечи. Клавиатура оснащена фирменными тактильными переключателями AKA CS Wyatt, то есть не имеющими явного звука щелчка при срабатывании, но ощутимого при нажатии. В карточке товара была опция с линейными переключателями. Решил остановиться на тактильных. Сравнение переключателей AKA. Кёйкоп и колпачки, выполнены опять же в фирменном профиле ASHA, пластик, двойное литье. То есть символы на клавишах никогда не сотрутся. Толщина стенок ~1, 5 мм. Присутствует небольшая зернистость внешней поверхности. Кёйкопы приятные на ощупь. Буквы в стоке, только латиница. Мне это не критично, я стараюсь печатать глядя в монитор. В России есть официальный дистрибьютор, у них, насколько знаю, присутствуют клавиатуры с парными наборами букв NRAS. Кроме того, из-за того, что переключатели через совместимые, можно поставить практически любые колпачки. Стабилизаторы TA Plate Mount, POM Housing, стемы помпа, корпус клавиатуры держится на клипсах. Можно подлезть пластиковой карточкой и отстегивать крепления. Я начинал рядом с портом зарядки. Внутренний мир. Внутри мы обнаруживаем установленный алюминиевый плейт в стоке с силиконовыми гаскетами. На нижней панели залита силиконовая шумка. 3 клавиатуры вместе, AKA 5075S, Z Gaming Blade, 01008. Переключатели и стабилизаторы клавиатуры AKA 5075S смазаны в стоке. Звук шикарный, эффекты песка, шуршание пластика при нажатии клавиши не обнаружено. Воблинг, шатание система, также отсутствует. Саундтест 3 клавиатур, стоит сказать, что на видео звук более звонкий, чем в реальности. Для управления подсветкой и привязкой клавиш, макросов используется ПО AKA Cloud Driver. Софт. Измененные настройки автоматически сохраняются, последний скрин под спойлером. Это меня один раз спасло от повторной ручной привязки цвет клавиши. Попробуем проапгрейдить нашу клавиатуру. 1. Заменяем стоковый USB Type-100 кабель на спиральный AKA AV8 5.2. Купил за 1200 рублей здесь. Кабель выглядит очень стильно вживую. Если спирали растянуть, быстро возвращаются в исходное состояние. Фото. 2. Подставка под запястье. Приобрел за 750 рублей здесь. Удобная, по столу не скользит, но качество покрытия среднее. За 1,5 месяца активного использования в углу начал отслаиваться дермантин. До этого была подставка из ива, или чего-то похожего, с тряпичным покрытием. Продержалась около 3 лет. 3. Смазка переключателей. Попробуем сделать звук при печати еще более мягким, не потеряв при этом тактильный отклик. Для теста смажем верхний ряд клавиш, F5, F8 и правый, Home End. Подробнее, снимаем колпачок. Удобнее всего съемником из набора, либо аналогичным. Можно и подручными средствами. Затем, используя щипцы из набора, сжимаем переключатель сверху и снизу. На верхней части есть клипса, и тянем на себя. Далее понадобится разделитель корпуса свеча. Просто вставляем в пазы разделителя и нажимаем в районе белого стема. Можно аккуратно подеть отверткой, если нет в наличии. После открытия получаем 4 элемента. Смазывать необходимо трущиеся части пластика и пружину. Важно, если не хотите потерять тактильность в тактильных переключателях, нельзя смазывать усики стема, на фото выступающие части слева. Для смазки пружин применял Critex GPL 205G00. Для пластиковых элементов, более густую Critex GPL 205G2. Намазывать кисточкой следует очень аккуратно и тонким слоем. После смазки собираем все как было и радуемся, что ничего не сломали. 4. Кёйкопы. Дополнительно поставим керамические колпачки. Натолкнулся на один интересный проект от китайских товарищей. Скоро сделаю обзор, ссылка будет здесь. Саундтест AKA 5075S, сток, смазанные переключатели, керамические кёйкопы. Итоги. Минусы. ПО малофункционально, нет продвинутой настройки привязки клавиш,
расширенных скриптов. Нет API для внешнего управления. Хотелось бы автоматически менять подсветку от внешних событий, например переключение языка. Есть вроде бы у клавиатур Razer, клавиши со стабилизаторами немного шатаются при нажатии на крайнюю часть, в стоке буквы N меняются, либо есть сразу с двойной печатью в российских магазинах, корпус на защелках, а не на винтах. Плюсы: выглядит очень стильно, клавиатура дешевле аналогичных, особенно сравнительно с именитыми брендами. Свитчи и стабилизаторы смазаны в стоке, звук печати довольно приятный, легко модернизируется, в наборе есть дополнительные клавиши, сменный плейт и силиконовые проставки. Теперь мое рабочее место выглядит так, и я более чем доволен. PS. Как новичок в сфере моддинга клавиатур мог допустить какие-то неточности. Буду благодарен за уточнение. Всем спасибо за внимание. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и написать комментарий.